Сегодня мы с моими помощниками будем делать бомбы. Да? Настоящие? Нет, конечно, не настоящие. Создать чудесные закладки. Да. Что, тоже изменить? Нет, это растение называется селезеночник. Сварить натуральное мыло. Ой, правда, и получилось с розочкой. Вдохнуть жизнь в травяного человечка. Здесь годится все, на что способна ваша фантазия. Творите, выдумывайте и создавайте сказку вместе. Детская мастерская на телеканале «Усадьба».